Хотелось бы начать с того, что с 2015 года на историческом факультете ежегодно проводятся этнографические экспедиции на территорию Центральной Якутии, на территорию Вилюйской группы улусов. И в основном изучается социокультурная трансформация современного якутского села. В этих экспедициях участвуют не только преподаватели, но и студенты нашего факультета. И как раз данная тема является одной из бакалаврских работ, которая была представлена в прошлом году на защиту, и вот как раз является темой изучения наших студентов. Обряды жизненного цикла, они важны тем, что они присутствуют в жизни каждого человека. Да? К обрядам жизненного цикла мы относим родильные обряды, свадебные обряды и поминальные обряды, погребальные. Если погребальные обряды, в принципе, сохраняют свою аутентичность, да, то родильные обряды, они перетерпели определенную трансформацию. Ну, так же, как и свадебные, да, но наиболее трансформацию претерпели все-таки родильные обряды. И вот если рассматривать родильный обряд, то в основном всегда берут за основу те этапы, которые выделил в своей работе якут еще Серошевский. Это 4 этапа. Первый этап — это вот выспрашивание ребенка, как называют, да. Вот. Второй этап — это непосредственно беременность женщины. Третий этап — это уже сами роды и послеродовое состояние ребенка и роженицы. И четвертый этап — это этап первых лет жизни ребенка, то есть направленный на сохранение жизни ребенка. И вот если обратиться к первому этапу, то тут нужно сразу говориться о том, что якутская семья считается все-таки полной, если в ней есть дети, а еще лучше, если есть много детей. Да? И каждая вот якутская семья, в свое время и в традиционный этнографический период, да, и сейчас хотела иметь как можно больше детей. Но ни для кого не секрет, что должны быть в семье мальчики. И вот каждая женщина, которая не имела детей, да, или у которой было мало детей, они пыталась завести ребенка, да, и если сейчас медицина помогает в этом, то, допустим, в конце XIX века, да, обращались к определенным обрядам. Всем известен обряд, описанный еще Алексеевым, обряд Аигыт-Тардагана. Да, когда, выпрашивали кут ребенка у богини Аигыт, которая могла даровать душу ребенка родителям. Этот обряд достаточно сложный, с присутствием белого шамана. И если описывать коротко, то здесь женщины собирались все вместе, да, и они очень громко смеялись, разговаривали. И кто громче всех смеялся, тому вот Аигыт могла подарить душу ребенка. Да. Или же, допустим, есть также такой обряд, когда выспрашивали ребенка у дерева с таким вот, есть деревья, как на стволе которых есть наросты, да, и вот подходили к этому дереву, произносили специальные слова с кисломолочным продуктом обязательно, да, и если с дерева, например, упадет какая-нибудь букашка, там, муравей, то получается Аигыт будет даровать детей данной женщине, да. А вообще к женщинам, которые не имели детей, относились достаточно с осторожностью. Считалось, что можно даже заразиться бездетностью от такой женщины, да. А также были, например, обряды. Если говорить об обрядности, да, то женщины, которые не имели детей, они могли завести себе, например, животного, да, маленьких детей животных, или же, допустим, усыновить детей, да, воспитывать детей. Потому что Аигыт даровала детям только тем людям, да, которые хорошо относились вообще к детям, которые были чисты и благородны, как считалось. Да. Но в современное время, конечно, данные некоторые обряды присутствуют в нашей жизни. Да. По материалам экспедиции респонденты отмечали, что женщины прибегают к таким, действиям, да, что они тоже воспитывают, в семью берут тоже, допустим, щенков, там, котят, да, или же воспитывают чужих детей и также обращаются, получается, Аигыт. Да. Также был отмечен тот факт, что одна бездетная семья, они полностью поменяли свои имена. Взяли якутские имена, да, и при этом поменяли все документы по, как они утверждают, по рекомендации одной из удаганок.
Вот. Потом также тоже описанный факт нашими респондентами, что подбрасывание детских вещей к своим детям. Да? Вот у одной семьи не было детей, и, значит, их бабушка, получается, уже, она принесла в дом просто детские вещи. И по ее утверждению, что в этот же год, как только эти детские вещи там появились, у них вот как раз родился первенец, сын родился в этой семье. Вот. Если переходить ко второму этапу, это вот у нас обряды, которые связаны непосредственно с беременностью женщины, да, но здесь очень много запретов. То есть очень много запретов в том плане, что нельзя кое-что делать, так, если что-то сделаешь, то может ребенок, например, не родиться. Да? Ну, один из самых таких распространенных, наверное, то, что вот нельзя посещать похороны во время беременности. Нельзя даже идти по дороге, по которой везли покойника. Да? Потом также еще запреты были, там, допустим, не есть голову большой рыбы, не есть хвост большой рыбы, да? не сучить веревки, например, да? Не сидеть на дороге. И опять же, все это препятствовало как раз-таки деторождению. Но это можно объяснить, конечно, тем, что детская смертность действительно была очень большая. Да? Также женская смертность тоже в родах была достаточно большая. Сейчас же, в принципе, все это опять же сопровождается медициной, да? Но все равно женщины, они современные женщины, да, хотя и обращаются к современным врачам, да, они все равно некоторые, значит, эти обряды, некоторые они применяют. Да. Ну, например, тоже всем известный факт, тоже отмеченный нашими респондентами, то, что вот нельзя покупать вещи, пока ребенок не родился. Да. Хотя по западным меркам отмечается, что готовят полностью комнату еще нерожденного ребенка, да, покупаются полностью вещи, готовят ему имя, а вот женщины вот в основном 50-60 лет отмечали, что если так делать, то это большой грех, улахан аи, они говорят, да, огокутун сабатюхюнсеп. Как бы, да? То есть ребенок не родится. И приводят многочисленные примеры, когда женщина заранее там шила одежду, покупала вещи, а ребенок так и не рождался. Также запреты есть, связанные в современной жизни, сохранились, конечно, посещение похорон, да? И даже некоторые женщины приводят пример, что если похороны все-таки совершились там близкого человека, да? Если беременная женщина посетила такое событие, то она, в принципе, могла очиститься тем, что после похорон она идет в людное место, возвращается, значит, домой. Вся плохая энергетика, она остается в людном месте, как рассасывается, можно сказать, да. А дома она должна обязательно пройти очищение огнем. То есть вокруг женщины они говорят, нужно свечкой провести, тогда все пройдет, получается. То есть это связано с беременностью. Если говорить о этапе непосредственно рождения ребенка, да, то сейчас, естественно, обрядность она не соблюдается, потому что рождение ребенка оно происходит полностью в роддомах. Да. Если мы говорим о традиционном этнографическом периоде, то здесь, конечно, существовал особый порядок, особый сложный обряд принятия родов, да, когда женщине помогали не только ее личные духи-покровители, но и духи-покровители ее рода. После, значит, родов аигыт, считается, остается 3 дня еще в доме, где происходили роды, да, и 3 дня не разрешалось громко говорить, там, смеяться, браниться, да, потому что аигыт могла рассердиться, обидеться и унести с собой душу рожденного ребенка или душу роженицы. Но это опять же говорит о высокой смертности детской и женской, да. Сейчас же тоже, как отмечают наши респонденты, аигыт называют так называемые именины, которые проходят на месяц от рождения, да, или же даже некоторые, например, празднуют, в виде праздника проходят, да, через год, когда исполняется год ребенку. И иногда называют огомалагана, да, огомалагана отмечено еще токаревым. И получается, что здесь считалось, что как раз-таки этот праздник, он был в честь аигыт посвящен. Да? Если, например, в конце 19 века аигыт-татары праздновали на 3-й день обязательно, то сейчас это переносится, и в основном это переходит в некий праздник, да, и можно сказать, что это праздник как раз-таки принятия данного ребенка в род. Тот род,
котором он родился. Да? То есть обязательно приглашаются все родственники, они преподносят подарки, произносится алгыз, да, и примерно так происходит. Также в современном мире, да, современные якуты отмечают, значит, что обязательно, когда ребенка вносят в дом, первый раз он заходит, то есть такой обряд помазания лба ребенка золой. Да? Это для того, чтобы дух дома, дух очага, он принял этого ребенка. Да? Но данный обряд, он, кстати, сейчас как-то более такой популяризацию, наверное, перенес, да, и что вот, например, присутствует повсеместно. После уже рождения ребенка, да, когда вот прошли уже и месяц рождения ребенка, то в течение года тоже пытаются оберегать ребенка. Опять же, детская смертность была достаточно велика даже до года, да, и, например, если в семье умирали мальчики, да, или девочки, был такой обряд, когда, значит, огокот тарыта, да, то есть мальчика, например, называли женским именем, воспитывали его как девочку, или наоборот, девочку мужским именем, воспитывали его как мальчика, даже одевали как девочку в мальчика, мальчика в девочку, да. Также есть обряд, который посвящен тому, что ребенка выносили из этого дома через окно и воспитывали в другой семье. Как бы получается, они его огокот тарыта, да, они его прятали от злых духов, которые могли унести его душу. Сейчас, вот как отмечают тоже наши респонденты, говорят, что нельзя ребенка фотографировать, критикуют, сейчас ни для кого не секрет, что в соцсетях, да, идет чуть ли не в прямой трансляции там рождение ребенка, да, вот как он растет и так далее. Подвергают критике своих детей, говорят, вот нельзя так делать. Особенно женщинам вот 60 лет, да, в основном не нравится фото спящих детей. Считается, что это тоже большой грех. Нельзя фотографировать спящего ребенка, что вот ребенок может от этого даже проститься с жизнью, как бы считается, да? Душа может уйти от ребенка. Вот. И подвергают вот этой критике. И, конечно, есть такие запреты, когда вообще, если в семье, например, долго не рождались дети, да, то они этого ребенка практически людям не показывают до года. Тоже приводились такие примеры. Да. В конце можно, конечно, сказать, что обряды, родильные обряды непосредственно, они претерпели особенную трансформацию, да, появились какие-то новации, которые сейчас распространяются как традиционные обряды. Да. Но мы не можем говорить, что это, допустим, там плохо или хорошо, да. Это жизнь народа, и вот как раз-таки трансформация культуры через трансформацию обрядов показывает на развитие народа, на его устойчивое развитие, можно даже так сказать.